Привет из Таиланда! Я прилетела на Пхукет. В 2024 году в Таиланде случился настоящий наплыв туристов. Думаю, многие из вас об этом слышали. И Пхукет превратился в маленькую Анапу. Самые популярные пляжи сейчас переполнены. Во многих отелях не хватает мест, а хорошее жилье разбирают на много месяцев вперед. И кажется, что о спокойном отдыхе в Таиланде сейчас можно только мечтать. Но на самом деле это не так. На Пхукете я нашла спокойный район, который пока еще не очень раскручен среди туристов. Здесь есть все необходимое для комфортного отдыха или зимовки в Таиланде. А еще он находится рядом с аэропортом. Это приятный бонус. Заинтриговала? Тогда смотрите мое видео. Район Наянг находится в северо-западной части Пхукета, в 2 километрах от международного аэропорта. Он отличается спокойной атмосферой и уединенностью. Его главная достопримечательность – национальный парк Таиланда Сиренат, в котором выращивают морских черепах. Однако больше интерес у туристов вызывает пляж с самолетами. Смотрите видео до конца, его я тоже покажу. В районе Наянг есть неплохой выбор отелей и жилья в аренду. Как только я приехала на Пхукет в этом году, я подумала, что же я натворила. Мне нужно отсюда уезжать. Лучше бы я сидела в своем любимом Хуахине, где никогда нет таких толп. Или хотя бы на Самуи, где туристы все-таки есть, но их не настолько много. Меня очень удивило, какие на Пхукете пробки, особенно в районе Патонга. А когда я вышла на пляж Ката в разгар дня, то у меня было ощущение, что я попала в Анапу. А еще меня удивило, насколько высокие тут цены на аренду жилья. Примерно в 2-3 раза выше, чем на других курортах Таиланда. А потом я приехала в район Наянг, в котором заранее арендовала квартиру по хорошей цене. И удивилась, насколько разным может быть Пхукет. Здесь нет таких толп туристов, как на других пляжах, в других районах. Здесь действительно очень спокойно. Я не скажу, что он совсем безлюдный. Здесь есть отели, люди сюда приезжают отдыхать. Но когда ты выходишь на пляж Наянг или на пляж Ката, то ты видишь огромную разницу в числе туристов, в числе отдыхающих. У этого района много плюсов. Мне он показался очень спокойным, с такой приятной, расслабляющей атмосферой. Он очень зеленый, такой симпатичный. Достаточно хорошо развит. Здесь есть несколько супермаркетов в пешей доступности от моего жилого комплекса. Ресторанчики, выбор, конечно, не очень большой, не такой, как будет на Патонге или где-нибудь на Кате. В некоторых ресторанах есть даже русское меню. Еще тут есть вечерний рынок, на котором можно покупать фрукты или тайский стритфуд. В общем, все, к чему вы привыкли в Таиланде, здесь легко найдется. Но у этого района есть и минусы. Это, наверное, единственное место, где мне было некомфортно в Таиланде без транспорта, потому что в этом районе нет ни одного хорошего гипермаркета, а доставка из них в этот район почему-то не ездит. Вообще тут с доставкой оказалось немножечко сложно, не из всех ресторанов сюда соглашаются везти, не из всех супермаркетов, и поэтому я ограничиваюсь только Топсом и 7-Eleven. Как вы знаете, наверное, если вы были в Таиланде, в них особо много продуктов-то не купишь. Поэтому, если вы готовите дома, то было бы здорово, чтобы у вас была машина в этом районе. Тогда вы вообще не заметите этого минуса. А еще здесь маловато тротуаров. Я люблю очень гулять по улицам, или вот когда мне нужно куда-то дойти, так как я без транспорта, то мне здесь немножечко некомфортно, потому что я всегда иду прямо по дороге. В других районах Пхукета я все-таки видела тротуары. Район Наянг точно не подойдет любителям тусовок, потому что здесь
очень тихо и спокойно, а ближайшие тусовки находятся не так уж и близко, до них придется ездить. И если вы едете в Таиланд тусоваться, то, наверное, вам будет не очень здорово каждый вечер куда-то выезжать, проделывать большой путь. А вот если вы едете на семейный отдых или на спокойный, может быть, вы на удаленке и хотите просто посидеть спокойненько, поработать, иногда гуляя на море, то тогда в этом районе вам будет хорошо и комфортно, потому что здесь всегда тихо, спокойно, особо ничего не происходит, и ты как будто бы живешь в каком-то отдельном своем мире. На мой взгляд, это здорово. Каждую неделю на моем канале выходит новое видео. Я снимаю их для того, чтобы помочь вам спланировать идеальный отпуск. Если вы поддержите мой труд лайком, я буду вам очень благодарна. А если вы впервые на моем канале, то загляните в раздел видеозаписей. Там вы найдете множество полезных роликов об отдыхе в Таиланде, Эмиратах, Турции, Египте и других странах. Подписывайтесь, я уверена, что вы не пожалеете. В районе Наянг есть жилье разного типа. Можно остановиться в простом домике в тайском стиле, а можно снять апартаменты в современном жилом комплексе. У меня второй вариант. Я поселилась на месяц в жилом комплексе, который называется The Title. Он находится в 5 минутах ходьбы от моря. Давайте я вам его покажу. В этом жилом комплексе много россиян. Некоторые даже переехали в Таиланд на ПМЖ, купили или арендовали квартиру на долгий срок. Европейцев и тайцев я тут встречаю редко. Это комфортное место для зимовки в Таиланде. Во дворе есть 4 просторных бассейна. Правда, на мой взгляд, лежаков вокруг них маловато. Территория комплекса просторная и зеленая. Она находится под охраной и видеонаблюдением. Без доплат можно пользоваться парковкой, тренажерным залом и сауной. В одном из корпусов есть автоматы по продаже кофе и продуктов из супермаркета 7-Eleven. Комплекс очень ухоженный. За территорией следит большой штат персонала. Приятный бонус – бассейн на крыше с гидромассажной зоной. У меня квартира с одной спальней. Давайте я вам ее покажу. Квартира современная, с хорошим ремонтом. Тут находится вход в ванную комнату, там душевая кабина, все свеженькое, чистенькое, хорошая сантехника. Очень приятно там находиться. Здесь кухонный уголок, кухня хорошо оборудована. Тут есть небольшая плита, чайник, холодильник, микроволновка. Тут такая зона отдыха, современный большой телевизор. В этой квартире очень хороший интернет. Вот такой диванчик, и здесь находится вход на балкон. На балконе небольшая зона отдыха, сушилка для белья и стиральная машина. А теперь давайте посмотрим спальню. Дверь сюда можно вот так вот закрыть. Также есть тут еще штора. Спальня не очень большая. Большой плюс, что здесь есть второй кондиционер в одной комнате там и вот здесь еще. Всегда, кстати, когда снимаете квартиру в Таиланде, обращайте внимание, чтобы в каждой комнате был кондиционер. За несколько лет путешествий и зимовок в Таиланде я поняла, что это очень важный момент. Здесь кровать, шкаф. В шкафу есть полотенца, сменные комплекты постельного белья. И здесь находится еще один вход в ту же самую ванную комнату. Вот и все. Я приехала на Наянг в апреле. В середине этого месяца тайцы отмечают Новый год – Санкран. Этот праздник традиционно сопровождается масштабными водными битвами. Приятно, что во дворе моего жилого комплекса тоже устроили праздник. Двор украсили, организовали праздничный парад в традиционном тайском стиле. Всех бесплатно угощали закусками, в бассейне установили надувную горку для детей. Атмосфера была просто потрясающей.
Самые яркие праздничные действия на Пхукете происходят на пляже Патонг и в Пхукет-тауне. Активные гуляния с участием туристов есть также на Кате и Короне. А вот в более спокойных районах Пхукета люди не тусуются с утра до вечера. Однако водные битвы на Наянге все равно, конечно же, были, и устраивали их в первую очередь сами тайцы. Это было очень весело. Пляж Наянг на Пхукете длинный и достаточно широкий. Его главный плюс то, что здесь нет большого числа туристов. Песочек здесь светлый и мягкий, заход в море пологий, и цвет воды очень красивый. Здесь бывают приливы и отливы, но они не настолько ярко выражены, чтобы море ушло совсем далеко, и это стало некомфортно. Купаться здесь всегда хорошо, но сейчас на Пхукете нашествие медуз. Поэтому на этом пляже они тоже есть, и я, например, здесь сейчас не купаюсь. Хотя для многих туристов это не проблема, кто-то даже готов сидеть часами в воде. Пляж Наянг хорошо оборудован. Здесь можно взять в аренду лежаки и зонтики. Можно покататься на каяке. Прямо на берегу моря есть несколько кафешек, в основном тут предлагают тайскую кухню, причем цены тут адекватные. Из минусов этого пляжа отмечу то, что из моря частенько выносит мусор, а так как пляж не очень популярный, то его не слишком оперативно убирают. Поэтому, когда я прихожу сюда утром, я вижу, что здесь валяются пластмассовые бутылки, какие-то пакетики. Это не очень приятно. Днем он становится почище. У пляжа Наянг есть свои плюсы и минусы. На какие-то из них можно закрыть глаза, чтобы просто комфортно отдыхать без толпы туристов вокруг. Но если для вас это критично, то, возможно, вам придется подыскать другой пляж. Может быть, кому-то будет комфортно ездить купаться на пляж рядом с аэропортом. Он тоже неплохой. Вдоль всего пляжа Наянг тянется живая изгородь из высоких хвойных деревьев, которая создает естественную тень на берегу в первой половине дня. Рядом с морем находится улица, на которой стоят макашницы – тайские тележки с едой и напитками. Тут предлагают стритфуд, горячие блюда тайской кухни, напитки и фрукты. Здесь же вы увидите массажные салоны, аптеку и супермаркет, сувенирные магазины, пляжные клубы и рестораны. По утрам между пляжами Наянг и Майкхао работает рыбный рынок. Тайцы продают здесь свежий улов из Андаманского моря. Пройдя чуть дальше за этот рынок, вы попадете на пляж с самолетами. В интернете встречается информация, что между пляжами Наянг и Майкхао проходит заповедная зона национального парка Серенад, поэтому проход между ними закрыт. На самом деле это не так. Путь свободен для всех. Пляж с самолетами на Пхукете – настоящий магнит для туристов. Я советую посетить аэропортный пляж Пхукета с утра. В это время тут не слишком много туристов, нет изнуряющей жары, а самолеты летают достаточно часто. Днем здесь не очень комфортно, так как на этом пляже отсутствует тень. Отследить график посадок и взлетов можно через популярный сервис Flight Radar. Но в разгар сезона на Пхукете этого можно не делать. Самолеты появляются на горизонте очень часто. Если вы поселитесь в районе Наянг, у вас будет отличная возможность побывать на пляже Майкхао столько раз, сколько захочется. Ставьте лайк, если вам понравился район Наянг. А если у вас есть любимый район на Пхукете, напишите о нем в комментариях. Подписывайтесь на мой канал, впереди еще много интересных выпусков.